Пілоркаліш, вже закінчення цього збору, можна так сказати. Ми знаємо, що він був такий втягувальний, передсмагальний. Які результати збірна досягла? Що ви зараз можете сказати, чи виконані вони ті завдання, які були? Ну, во-первых, я хочу сказати, що я хочу поздравити всіх жителів з Валині замечательний стадіон. Замечательный стадион, они, значит, ну не, не приобрели, а имеют сейчас на данный момент. Вот то, что может какие-то технические стороны мы хотели сделать по поводу эстафеты и того, что мы запланировали, на 90 процентов, 90 процентов нам удалось. Значит, во-первых, первое то, что получилось нет турмированы, все готовы. Буквально во вторник мы переезжаем в Кировоград для участия в Кубке. И он будет являться таким небольшим отбором уже предстоящие старты. Девочки у нас стартуют в Риме на бриллиантовой лиге. Два старта будут делать. Это такая уже контрольная тренировка репетиция перед чемпионатами Европы и, понятно, перед основным отбором, который будет являться чемпионат страны. Вот. Ребята сейчас тоже хорошо готовы, тоже не травмированы. Два человека у нас готовятся по индивидуальным планам но они подключаются, будут выступать все на Кубке, у нас обязательная программа, и мы выезжаем, также есть великолепный старт в Турции, в высокогорье, где мы хотим показать высокий результат и планируем ну, хотя бы приблизиться, есть у нас в этом году возможность такая, значит, на чемпионате Европы у нас есть норматив, а вот на Олимпийские игры... Но новые правила отбора сейчас не по результату, как и раньше было. Сейчас он является в топ-16, надо попасть с результатом. И результаты растут. К сожалению, у нас в этом сезоне еще нет результата. еще, ни, ни, Я имею в виду за за этот период. Ну, я думаю, что ребята очень серьезно настроены на результат, потому что мы ну, все прекрасно понимаем, что ну, только при показании высокого результата это можно значит, заработать. А, какие эмоции наших хлопцы и девчат Нормально. Настроение боевое. Утром увидели, мы сделали тренировку женскую, сделали, сделали мы и во вторник тоже. Это сейчас мы ни в коем случае не форсируем, зная, что и чемпионат у нас еще где-то через полтора месяца, и старт, тот, который, мы потихоньку-потихоньку их подводим. К сожалению, тут и есть некоторые там маленькие нюансы. Но вот сейчас у нас есть четыре человека, те, которых э, планируются. Это члены сборной команды э, на, кхм, в Турцию. Мы не делаем ни в коем случае, никаких отборов на Кубке. Едут все шестеро. Понятно, будут бежать четверо, но будут бежать все личные виды. У девочек тоже замечательно все, есть тоже свои нюансы, есть специфика там в первом старте будем одним составом, допустим бежать, во втором сейчас будет пробоваться потому что девочки, ну как бы таким уже э, боевым составом уже в течение двух лет они не встречались, поэтому ну, сейчас э, будет понятно, что жесткая конкуренция будет, потому что э, у нас получается, что девочки будут стартовать за границей, то есть лидеры, лидеры практически, Ребята, мы поставили задачу, мы будем в Киеве, у нас вот до 9 числа мы хотели сделать 2-3 таких очень серьезных тренировок, потому что ехать показывать высокий результат без технического такого уже технической подготовки, они могут быстро пробежать, очень быстро пробежать, но дело в том, что есть еще такая техническая сторона передачи, точно так же можно отрегулировать и э, натренировать передачи а дело в том что между э, передачами надо еще бежать свою дистанцию то есть мы хотим связать это воедино чтобы было и технически и э, и технически и, то есть и быстро и технически правильно сделано